Hey, you're back here with another reaction video, man. Today's video, I got Yannex, FFM Freestyle. I'm not even gonna talk too much. I've only reacted to one track of him. So I don't really know much about him yet. So this is my second track of him. I mean, this is a freestyle, you know what I mean? But before I get into the video, you know what to do. Don't forget to subscribe, turn on the post notifications so you don't miss the next video. Let's just get straight into it. Yannex. Yeah, yeah. Yanni. Если сука меня слила, значит поняла, мне похуй. Получил секс и исчез, это ф... Say it. Reload it. What the hell, bro? Yanni. Если сука меня слила, значит поняла, мне похуй. Получил секс и исчез, это фокус. Мать ее фортуны, я держу ее за ногу. Залетаю на чужой бит, не снимая обувь. Я в деле уже 6 лет. Мне не нужен лейбл, да я self-made. Делаю все сам, в этом весь свэк. И поэтому в конце я получаю весь кэш. Позовешь меня на фит, это больше не твой трек. Стал известным и всему виной соцсеть. Навожу шумиху, будто бы я шоумен. Все олдовые MC такие, о нет. Сделал студию, записываюсь, когда я хочу. Я гоняю... Hey, yo, so far I like it, he's killing it. This Cuban Doors beat, I know this beat. He's killing it. He's rapping, bro. This nigga, I don't know if he's freestyling or not, because you know, nowadays nobody freestyles, innit? But yeah, he's doing his thing. XF, улыбаюсь им вовсю. Эти пацаны возьмут биты, что я солью. Слышу это постоянно, ржу над ними, не могу. Я не буду повторять, ты все правильно расслышал. Я могу читать, могу петь, как манижа. Даю деньги своей маме, если ее вижу. Ты не знаешь имя, это я и Nix Official. Okay, yes, yes. На бите папа, бил всех махом. Всем лечь на пол, слышь, блять, нахуй. Мой флоу мясо, твой флоу шляпа. Не ебись с нами, я пуляю как чапа. Ты хотел... Yo. His flow and the beat. Oh my god, yo, running back, bro. На бите папа, бил всех махом. Всем лечь на пол, слышь, блять, нахуй. Мой флоу мясо, твой флоу шляпа. Не ебись с нами, я пуляю как чапа. Ты хотел бифа, сука, ты спятил. Подъезжаем ближе, под тобой слякоть. Хули ты мя... You see how they be starting to switch up, my nigga? Bro, this nigga... I mean, he's been saying flow a lot. He knows he has flows. Bro. I don't even have to say it, bro. Flow мясо, твой flow шляпа. Не ебись с нами, я пуляю как чапа. Ты хотел бифа, сука, ты спятил. Подъезжаем ближе, под тобой слякоть. Хули ты мямлишь, это не мамбл. В кошельке банды, чистая правда. Ты не понимаешь, что тебе это не надо. Я посажу на пике даже твою бэби-маму. Она сидит на пике, она пиковая дама. Сука любит сильность, это ее слабость. Это худ, мать его, я пес, как Хатико. Made in Italy, как Эль Патио. Мой дог... Made in Italy, fashion. Hey, yo, I stamp on this nigga, bro. He's a go. This is my second reaction of him, and I like him already, bro. I like him. Плитками нет ни капеля, слышь, нам похую, хоть их пятеро. Взять его. Biggest boss, hey, yo, you better kill this beat, bro. You better kill this beat. Yeah. Глушу свою машину, закрываю двери, стою еще минуту и любуюсь ею. If you don't know this beat, this B.I.G. who shot shell, like, you know, like, yeah. Глушу свою машину, закрываю двери, стою еще минуту и любуюсь ею. Это моя сучка, не могу в это поверить. Я мечтал об этом, и это благословение. Мечтаю о спорткаре, но не ради понта. Это для того, чтобы не догнали копы. Стойте, нет, мы не звезды, ведь звезды падают, и это видно ночью. Мой флоу заточен, узнаешь почерк, ее прет очень. I swear this nigga knows he has flows, bro. Every flow, like, he knows he has flows. I'm not gonna lie to you.
He knows he has flaws. От моих строчек виден мой опыт. Да, малая именно, молодые киллеры. Ты таких не видела, гляньте на меня. Наживка для голдиггера. Золото магнит для этих сучек, это физика. Она видит деньги, их видимо, невидимо. Кстати, для таких телок деньги это триггеры. R.I.P. Biggie, я люблю его как кики. R.I.P. Biggie, bro, we love you, bro. R.I.P. Tupac, R.I.P. K.O.V.A.N., R.I.P. Bob Smoke, R.I.P. Nipsey. Bro, that's all RIP X, RIP Jews, like, go, come on, man. Хи-хи-хи, пью воду Фиджи. Еду на Вене, но не мини. Цвет моей пачки это киви. Обожаю мех, но нет, я не Сюзанна. Слышишь, мама, я могу напялить манго или Зара. Все подумают, эскада или Прада. Все наоборот, браза. Если ты брок, если ты брок, если ты брок, если ты брок. That was Yannis FFM freestyle, man. Hey, so far this is my second reaction of him, like I said, and I like him. So if you know any other track of him, just comment down below and I'll do it, bro. This 8 out of 10 freestyle, bro. He killed all of them. That was it. Don't forget to subscribe, turn on the post notifications so you don't miss the next video. See you in the next one.